Почти год я слышала в своей спальне стуки по ночам. Это были регулярные постукивания в стену. Может, раз в неделю, может, чаще. Ночная тишина в Москве – вещь относительная. До 3 часов ночи я слышу, как за одной из стен поднимается и спускается лифт. Это такой очень тяжелый долгий звук, знакомый всем, кто живет в новостройках. В 6 утра начинает разъезжать снегоуборочная машина. А где-то между этим временем у меня традиционно просыпается кот и холодильник. Распознать глухое стучание удавалось не всегда, и я как-то не придавала этому значения. Такие одиночки-трудовики, как я, засыпают поздно ночью, выключают телевизор, закрывают ноут, и под хор депрессивных мыслей всматриваются в темные углы, где тени иногда имеют живые очертания, будто знакомых вещей, но никогда не двигаются, и потому всегда остаются лишь тенями. И в одну такую ночь, когда было совсем поздно, и из окна уже лился не лунный свет, а предутренняя синева, я четче прежнего услышала. Я подняла голову от подушки и увидела своего кота, который, стоя на задних лапах, передними упирался в стену, от которой доносился звук. А в этот час темнота уже не покрывала всю комнату, а очертания мебели стали четче, и острее стал мой слух. Это было странно и жутко. Стук мне показался каким-то более выразительным. Он перестал быть просто стуком, и я поняла, что между перестукиваниями можно различить еще какую-то ноту. Не просто тук-тук. Кажется, что кто-то еле-еле, будто из последних сил, ударял в стену. А потом рука устало сползала по стене. И так снова и снова. Знаете, я тогда очень испугалась. Встала с кровати, оделась, боялась поворачиваться лицом к комнате и вышла из дома в такую рань на улицу, чтобы хоть как-то сдуть с себя этот страх. Наверное, час я просидела на холодных качелях со странными мыслями в голове, и я серьезно жалела, что оставила кота одного с этим непонятным звуком. Раньше мне казалось, что стук в стену производят соседи. Скрипит кровать, шумит ребенок, бессонница у кота. Я столько раз засыпала под него, что не боялась. Но теперь у стука появилась совсем другая история. Наверное, часам к 8 я успокоилась и вернулась домой. Кот встретил меня таким домашним и спокойным, что, покормив его, я даже села на кухне выпить кофе. При включенном телевизоре, конечно. Убедившись, что в квартире больше не разносится глухое стучание. На работе, по дороге на работу и вообще постоянно я думала о том, чем же может быть этот стук. И да, наверное, это глупо, но мысли крутились только вокруг теории о призраках. Часов в 5 вечера я поговорила с хозяйкой моей квартиры. Она наверняка знакома с соседями и расскажет какую-нибудь историю. Я не рассказала о причине своего звонка. Просто проявила любопытство относительно соседей. Конечно, странно, что год я ими совершенно не интересовалась, но куда более объяснимо, нежели история про призраков, которые стучат по стене. Но по ту сторону телефона со мной общалась необычно равнодушная женщина. Спросив про соседей, она выдержала паузу и сказала только, что это пожилая пара, всю жизнь прожившая вместе и ничего не замечающая вокруг. Словом, она не удивилась моему признанию, что я ими интересуюсь, так как никогда их не видела. И на этом все. Больше никакой информации и никакой человеческой драмы, трагедии, участники которой остаются в нашем мире в виде призрака. По дороге домой я поняла, что услышанного недостаточно, чтобы прийти домой и спокойно уснуть. Можно уехать, но ведь там кот. Его нужно кормить, и мне сейчас сложно найти другое место для жизни. И вообще я была где-то между жутким испугом и пониманием, что я превращаюсь в параноика без логических, научно обоснованных причин. И поэтому я решила познакомиться с соседями лично. И я позвонила в дверь. Мне открыла старенькая бабушка. Из ее квартиры доносились фразы из какой-то телепередачи. Душноватый запах еще влажного постиранного белья и такой теплый свет абажура.
Сама бабушка была маленькой, одетой в теплый вязаный джемпер, очень толстые носки и такую длинную старомодную темно-синюю юбку в белый горошек. Укутанная всем этим теплом и уютом, она казалась такой живой и одновременно уже не принадлежавшей нашему миру. Таким же был и дед, увлеченно смотревший телевизор, очевидно не слышавший или проигнорировавший, что в их дверь позвонили. Я поздоровалась, сказала, что живу в 52-й квартире. Бабушка переспросила номер 2 раза, и я так и не поняла, расслышала она его в итоге или нет. Объяснила, что просто хочу познакомиться, и так как живу одна, хочу иметь номер телефона ближайших людей на случай, если с квартирой что-то случится, а меня не будет. Бабушка в ответ только кивала и улыбалась. И я так и не поняла, расслышала она меня или нет. Тем не менее, я вернулась домой успокоенная своими соседями. Они явно просто одинокая пара, совершенно не похожи на ночных нарушителей, и беспокойных животных у них нету. И я посмотрела в глаза загадки, и она не скрывала никаких призраков. По крайней мере, пока они живы и здоровы. Не сразу, но я начала нормально засыпать по ночам. Всего раз после той ночи я слышала стук, но тот быстро закончился. И представляете, больше никогда не повторялся. Через 2 месяца я окончательно убедила себя в том, что это глупенький мистический страх. Просто результат плохого сна, отсутствие личной жизни и сериалов. Но настал тот день, который я никогда не забуду. Он вернул все страшные тени и ужас в мой дом. На выходе из дома я увидела несколько стоящих мужчин и женщин в черном. Кто-то выходил из автомобиля. Кто-то стоял у подъезда и курил. Всего человек 10. И один человек из этой траурной процессии был мне знаком. Вся в черном, около меня стояла моя хозяйка. Не помню, кто и как начал разговор, настолько поразило меня то, что она рассказала. «Ты меня спрашивала про соседей, помнишь?» Я не сказала тогда. Это мои родители. Хотя я с ними уже давно не общаюсь. А сегодня 40 дней, как их не стало. Старушке плохо стало ночью. Дед скорую вызвал, но не успели. Приехали врачи. Он им дверь открыл, а сам сел на свое любимое кресло у телевизора. Закрыл глаза и умер. Знаешь, я когда-то с сыном Мишенькой жила в твоей квартире. Вдвоем. Мужа не было. Но зато родители прямо за стенкой. Всем удобно. Много работала, поздно приходила, ночные смены. Когда Мишеньке исполнилось 11 лет, то стала оставлять его дома одного. Думала, можно уже, пусть самостоятельным становится. Тут хозяйка, которая ранее была спокойна, как мгла ночная, закурила, и на дальнейших словах голос ее задрожал. И вот однажды утром, придя домой с ночной смены, я нашла его мертвым, своего сына, молодого, крепкого. Он сидел теперь уже в твоей спальне, прислонившись к стене. Рука как-то странно завалена на стену. Врачи говорят, что он подавился чем-то, стал задыхаться, стучал в стену, где жили бабушка с дедушкой. Те не услышали. А дальше вопрос, который до сих пор иногда слышу у себя в голове. Скажи, ну как можно не услышать, когда стучит умирающий ребенок?